Душно, непрекаянно и зыбко город словно как-то опьянел. До чего светла твоя улыбка, домовой с ребенком на спине. Между туч уже грохочет кашель, песня пыльной бури начата. На столе горшочек сладкой каши, в голосе упрямая мечта. Сыплют в стены варварские стрелы, крепок дом, но крепость может пасть. Эту песню все мы в детстве пели, ничего под песню не боясь, смерклась. Небеса стреляют током, наползет упрямо вдалеке домовой по проволоке тонкой, с зонтиком игрушечным в руке. И еще одна. Когда пора идти за молоком, когда по пояс заметен балкон и туго накрахмален тесный город, приотвори скрипучее окно и посмотри, что пишет в свой блокнот бог мишуры и мандаринных корок. Январской ночью в парке ни души, просты деревья, как карандаши, и вместо неба синие сугробы. Далеко где-то ухает трамвай, лепил, крутил румяный каравай, а вылепил потертый школьный глобус. С балкона нынче видно далеко, как бледным ученическим мелком исписан мир убористо и полно. Води по строчкам, только не мельчи. Горит рассвет от силы в две свечи, но чтоб читать и этого довольно. Спасибо.